Всем большой привет! Приветствую всех вас на своем канале. Сегодня я хочу вам рассказать, как сделать новогодний камин у себя дома своими собственными руками. Давайте рассмотрим, что же нам для этого понадобится. Нам понадобятся коробки, один рулон обоев, скотч и по желанию обогреватель с имитацией пламени. Так как я являюсь представителем компании Avon, то я взяла вот такие вот коробочки, в которых у меня приходят мои заказики. Брала я самые большие коробки от заказов и в количестве 10 штук. Вот так вот мы их уже сложили, обклеили скотчем, и это у нас будет сам каркас нашего камина. Обои мы взяли вот такой вот рулончик, это кирпичик. Вы можете взять любые другие обои по своему желанию, на ваш вкус. И вот здесь вот у нас будет наш обогреватель размещен. Перед тем, как сделать сам камин, если вы будете туда вставлять обогреватель, то тогда отмерьте, чтобы по размеру ваш обогреватель подходил под вот этот вот проем камина. И скотч, которым мы обклеивали все наши коробочки. Давайте я вам покажу все поближе. Вот так вот склеены самые большие коробки сверху. И вот ножки камина. Одна коробочка помещена вот так вот в другую. И вторая ножка вот такая вот. Также мы купили вот такой вот рулончик обоев. Очень красивый кирпичик. Такой вот он коричневый, с серой промазкой. И такой вот, значит, у нас цветом будет сам камин. Вот так вот он смотрится, еще недоделанный. И сейчас мы будем его обклеивать и посмотрим, что же у нас получится. Сейчас я вам покажу то, что мы купили для украшения нашего камина. Первое, с чего я начну, будет вот такая вот мишура. Взяли мы вот такую вот две мишуры беленькой. Это вот такие вот очень красивенькие беленькие звездочки. И две штучки вот такой вот зелененькой блестящей мишуры. Здесь уже вот такие вот серенькие звездочки. Они вот так вот переливаются. Очень красиво смотрится эта мишура. Мне кажется, она также будет красиво смотреться на нашем камине. И будет очень красиво украшать его. Также у нас вот такие вот обои, которые я уже показывала в начале видео. Сейчас я их уже покажу немножко более подробно. Взяли мы вот такой вот один рулончик. Очень красивые обои, мне они очень понравились. Такие вот кирпичики. И, кстати, эти обои немножко с эффектом 3D. Они вот здесь чуть-чуть такие выпукловатые. И мне кажется, камин будет смотреться очень естественно и красиво. Вот так вот будет выглядеть наш камин. Ну и последнее, чем мы украсим наш камин, будут вот такие вот замечательные колокольчики. Есть такие вот шишечки, такая красивая веточка. И вот так вот будут выглядеть сами колокольчики.
Очень красивенькие, клевенькие. Я взяла серенького цвета, так как у нас вот здесь вот такие вот полосочки между кирпичами, они серенькие. Чтобы у нас красиво все сочеталось, будут у нас серые колокольчики. А вот эти шишечки уже будут под цвет самого кирпича на камине. И вот эта вот мишура тоже я взяла ее беленькой, такой светлой, так как здесь вот, как же я сказала, полоски такие серые. Вот мы уже доделали наш камин, обклеили его обоями и уже нарядили. Вот такой вот каминчик у нас получился. Давайте сейчас посмотрим поближе. На самом каминчике у нас сидят вот такие вот игрушечки. Тут посередине колокольчики с шишечками. Здесь мы повесили носочки. И внутри у нас вот такой вот обогреватель. И вот здесь вот на этом табло у нас будет гореть пламя. У нас вот такой вот обогреватель с функцией огня. Тут вот такой вот коврик. Теперь можно сидеть около камина и разбирать новогодние подарочки. Ну, вот такое вот было небольшое видео о том, как сделать свой новогодний камин своими собственными руками. Надеюсь, вам понравилось это видео. Если да, то ставьте лайки. Обязательно подписывайтесь на мой канал. А вам я говорю пока-пока. Мы с вами увидимся очень скоро в новом видео. Пока-пока. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather around the table, we'll give you a treat. Said people mean to play with them like this. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather around the table, we'll give you a treat. Some people need to play with them like the street. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago.